Всем привет! Сегодня я вам хочу показать мои блокнотики. Вот столько вот их тут. И начнем наверное, вот с этого. Вот так вот это вот это наклеечки у меня. Когда мы открываем, мы увидим, что эта наклейка отпала. И она другим мешает наклейкам быть, жить. А наклейка, наклеечка, наклеечка, наклеечка. Вот, тут выглядит. вот Следующий блокнот, в котором я рисую по клеточкам. Такой блокнотик. Если вы хотите, я могу снять мастер-класс на этот блокнот. То есть, типа, могу нарисовать любую картинку вам по клеточкам. К примеру, скажите, что вы больше хотите, чтобы я нарисовал вот таких вот маленьких или монстрика, Кстати, он сирен... сиреневый, а тут такой сиреневый. Или огурчик. Дальше блокнотик. Это вот этот. Вот я его веду в данный момент. Вот тут я вперед. Дальше блокнотик, который у меня самый-самый первый, это такой вот, я его до конца не довел. самый последний блокнот, куда мы я буду менять обложку, и после у меня будет рецепт. Ну, это вот все. Надеюсь, вам это видео понравилось. Если так, то обязательно ставьте пальчики вверх, подписывайтесь на мой канал и, конечно же, пишите под видео, что вы еще хотите, чтобы я